Приветствую вас на канале Потоки Вселенной. С вами Анна. Благодарю вас за лайки, за комментарии, за подписки, за помощь и поддержку этого канала. Огромная вам благодарность. У нас сегодня простой совсем расклад, линейный, я еще его называю. Он делается только на старших арканах. Шут, он означает ваш путь. То есть вот где выпадет шут у нас, ровно там вы находитесь. Карты, которые сзади шута, это ваше прошлое, что с вами было, и ваше будущее, то, что вот на пороге, прямо здесь сейчас стоит. Будем именно это рассматривать. То есть стучит, гремит, на пороге стоит. Что ж это такое-то у вас? Ну, естественно, я немного почитаю прошлое, чтобы вы могли понять, резонирует ли вам расклад. То есть, в свой ли вы поток, да, вот попали в резонанс, узнаете вы себя или нет. Прошлое мы все знаем свое. И если попали, то и вот то, что стучит, гремит, на пороге стоит, тоже будет вашим. Итак, колода готова. Ну, то есть, старшие арканы только готовы. И мы начинаем. Императрица. В прошлом у вас какой-то статус был. Да, вот, то есть мы же до шута еще не дошли. Мать, владелица кого-то, замужняя женщина, не знаю, может быть, в делах какой-то статус вам давали, то есть владелица квартиры, я не знаю, или профессионал такой-то, да. В общем, вот императрица здесь выпала на вас, ресурсная женщина. Ну, как-то в прошлом, конечно, это не очень интересно, но может быть хорошо, что это в прошлом. Вы уже ресурсная женщина, и все тут. Вот такая вот. Я уже и в прошлом ресурсная женщина. Ой-ой-ой. А в прошлом-то тут как раз с ресурсом что-то случилось. Потому что стресс пережили, какой-то как раз связанный с вашим ресурсом. Может быть, статус потеряли какой-то, стрессовая, что-то, какая-то стрессовая ситуация была, как у мамы, или как у жены, или как, ну, у владелицы бизнеса, может, если вы бизнесом занимались. С недвижкой, может быть, башня тоже, да, тоже может значить. Но, во всяком случае, в общем, стрессовые эмоции тут какие-то были, связанные с вашим статусом. Дальше маг. Маг говорит, что вы очень как-то быстро отошли от этого. Смогла преодолеть какой-то кризисный момент. Мы пока не раскрываем, пока просто общие старшие арканы читаем. Где вы себе сказали, я могу что-то дальше делать, могу с нуля начать, могу на новом месте начать, могу и одна. Маг, кстати, одиночка тоже, я и одна справлюсь, да. Может быть, если у кого-то со статусом жены что-то произошло, да, здесь разводы, допустим, такие стрессовые ситуации, вы говорите, ну, я и одна справлюсь. Или, допустим, компаньон, да, здесь отказался, что-то не так сделал, ну, если деловую какую-то сферу, потому что все-таки это какой-то менеджер, управленец. Ну, я, во всяком случае, могу управлять и одна. Могу управлять и одна. Дальше. Звезда. Здесь вскрытие ваших талантов идет. Встать на путь предназначения. Очень много рутины в такой период жизни происходит, да, то есть вот я иду, у меня какая-то цель, я одна на ней справляюсь, но, кстати, все равно маг, он все время с другими людьми взаимодействует, но у него какая-то цель все время в голове, и вот, может быть, кто-то магией занялся после стресса какого-то жуткого в жизни, а башня все-таки это серьезный такой стресс. Да, может быть, магией занялись, эзотерикой, вскрыли таланты астролога какого-нибудь, таролога. Иногда это массаж еще показывает, какие-то энергоцентры, типа космоэнергетики, да, вот какой-то путь у вас звезды тут начался. Сила. Я очень хочу получить какую-то свою мечту. Вот здесь вот так вот. Карта звучит очень сильно. Какая-то сила у вас появилась, вдохновение, себя
подбадривать, идти вперед. Вот так. Угу. Или это дар служения. Дар служения. Или вы как-то на всю жизнь вообще по-другому на свою посмотрели. Теперь я вообще по-другому смотрю. Смотрю на себя как на женщину, как на статус какой-то, да. Смотрю на себя, на мать по-другому, если я мать, да. Так, еще. Смотрю на прошлое, на сложное прошлое по-другому. Мудрость, отшельник. Все-таки где-то вы больше один на один с чем-то справляться стали. И даже сложные подвешенные ситуации вы, скорее всего, один на один проходили. Смерть. Смотрите, под императрицей выпала смерть. Вот какая-то очень серьезная трансформация здесь была с вашим ресурсом. О, башня. Башня, под башней выпадает дьявол, зависимость. Может, какие-то люди разрушали даже вашу жизнь. Ну, или вы вот зависели долго, кстати, от этого стресса, где вы учились быть одной, управлять чем-то. Сила прямо какая-то ваша пришла, мудрость здесь, да, на основе прошлого опыта, таланты вскрылись. Ну, в общем, какая-то глобальная трансформация, именно как императрицы проходила у вас здесь, как женщины. Смогли, быть умеренной. Вот, или же вам ангел-хранитель, это вот карта ангела-хранителя, помог выжить одной в какой-то ситуации. Или это вы так учились, смотрите, быть умеренной, чтобы больше в вашей жизни никогда не было башни, стресса, чтобы какого-то не было. Быть умеренной от чего? От кризисных каких-то ситуаций, страшных, потому что смерть все боятся. Или риск какой-то, риск, да, который может поставить меня в зависимость. Мы себя умеряем от какого-то риска, от каких-то рискованных шагов, от стресса. То есть умеренно, чтобы не попасть снова в какую-то зависимость. Я так скажу, что вы смогли даже кому-то еще помочь, потому что умеренность, вы как будто бы, знаете, еще кого-то вдохновляли. Как ангел-хранитель проходите кому-то. Вроде бы вы одна, но вы еще и охраняете кого-то, ну, может быть, детей, потому что материнская, да, энергия выпала на вас, императрицы. Ваша императрица трансформировалась, выйдя из каких-то зависимостей, прямо в ангела. Ангел-императрица, да. Ну вот посмотрите, самая ваша основная цель это справедливость. Справедливость человеческая, чтобы люди признавали какие-то, может быть, ваши таланты, заслуги. Но она все-таки человеческая, это суды, может быть, были, обсуждения какие-то, правосудие здесь. В общем, самая основная цель – чувствовать себя в справедливой среде для себя. Так, под силой выпала Луна. У вас самая сильная энергия – это Луна. То есть в чем вы сильны стали? В женской энергии. В мощной женской энергии. К вам люди притягиваются. Может, правда, кто-то занялся магией. Материнская энергия здесь более сильная. Да? Вот, кстати, энергия императрицы, она усилилась. Усилилась, стала более мощной, потому что Луна говорит о том, что Луна всегда рождается, да, вот она рождает что-то новое. Даже страшно куда-то идти, сильно страшно идти, да, где я могу оказаться жертвой, но мне прошлый опыт помогает в жизни, да. И вот здесь вот что-то рождается.
ваша какая-то более мощная, притягательная, но невидимая для других. Потому что Луну как-то... Вот люди же не понимают, почему они притягиваются к магии, к непознанному. Почему, да, вот дети всегда любят маму. Ну вот непонятно, да, оно же тянет и все. А у вас такая сила притяжения мощная какая-то родилась, да, здесь, через ощущение справедливости. Я не знаю, дошли вы, не дошли, но это карта прошлого все-таки, да, может быть, какая-то новая справедливость, да, здесь рождается у вас, ну-ка. Вот и ваш шут выпал. Скорее всего, новая справедливость для вас рождается. Карма, кармический год. Вот смотрите, год, который вы смотрите, вы в нем перерождаетесь или переродились, скорее всего, но еще так непонятно, ты только чуешь, ты ощущаешь, что ты перерождаешься, откуда из жертвы из какой-то. Ты обновляешься, сильная чуйка, сильная интуиция. А вот предыдущий год у вас был год кармы. Без разницы, когда вы смотрите. Именно в этот год у вас какие-то таланты очень мощные вскрылись. Ну, талант, скорее всего, быть справедливым к другим людям, справедливо себя оценивать, свои таланты, таланты других людей. Вот вы здесь. Сейчас, скорее всего, вот они, вы родились новые. У кого-то дети, кстати, родились. У кого-то что-то новое родилось. То, что вы раньше ощущали себя в чем-то жертвой. У вас что-то здесь новое родилось. Ну и вот давайте будем спрашивать. Стучит, гремит, на пороге стоит. Скорее всего, стоять будет на пороге, что-то родилось еще, ну вот здесь вот, да, оно уже родилось, оно, видите, падает за спиной дурака, да. То есть он еще не видит этого, но оно уже родилось. Что на пороге? Тайная жрица, тайна. Ну, то, что вы еще не знаете, какая-то тайна вскроется, прямо на пороге стоит. Мудрость новая, новая тайна. Это не очень активная позиция, да, верховная жрица, папесса, она рождается или через Бога, потому что тут, смотрите, отшельник – это очень духовная такая история. Она больше даже через веру в Бога рождается, чем через магию у вас. Через веру в Бога больше идет, потому что наверху ваш опыт, который вас привел к вере. Рождается тайна. Тайна, скорее всего, у вас самих какая-то тайна. Вы себя еще больше, вот прямо на пороге вы себя поймете. Что же мне надо? Переоценив свой прошлый опыт и людей, которые вас окружают. Отшельник, вообще его окружает небольшое количество людей, которые остались с ним на основе его опыта. То есть они его хорошо знают, он знает их. Или вот как-то он их подбирает, вы как-то подбираете людей чисто на опыте, основываясь. Интуиция, да. У вас сильная интуиция, ну, как будто бы вот еще мало знаний, или вы не верите, что у вас много знаний. Может быть, как раз у вас тут родится что-то. Вот знаете, вот эти знания в библиотеке рождаются обычно, потому что у жрицы всегда книга на коленях, смотря где и что вы здесь, новое у вас что-то уже есть. Понимаете? Что-то новое есть, и вы об этом что-то поймете, прочитав какие-то книги, получив какую-то информацию, именно информацию, тайную, скрытую информацию, возможно, духовную, потому что у вас все-таки здесь отшельник. Опять же, отшельник, аркан отшельника, он может изучить любое, вот любое направление, если оно ему интересно. Если он хочет подсветить себе какие-то знания, он изучит любую, вот прям любую информацию, без разницы, какую, хоть, я не знаю, да, там каких-то университетских таких серьезных потолков, да, брать. Рядышком, да, вот здесь вот нет, да, вот как будто вот, как ты только вскроешь эту тайну,
Вот здесь дальше уже пойдут карты. Вначале какая-то тайна вскроется. Может быть, о людях, которых вы мало и редко видите. С угла, да, вот так вот идет. И люди, которые были жертвой по каким-то обстоятельствам. Ну, давайте дальше. Что следующее после этого? Но жрица, она такая, к ней люди приходят сами. Она учитель. Она себя понимает в первую очередь, да, и очень много знает. Но она сама сильно никуда не лезет. Я поэтому не вижу, что вот прям какая-то активность такая, вот как у нас вопрос был задан, стучит, гремит, на пороге стоит, и раз жрица падает. Вначале тайна какая-то вскроется. Жрица прежде всего в себе тайну вскрывает. В себе. И вот здесь вот все-таки вот что-то прошлое, скорее всего, подвисшее. Вам что-то не нравится здесь, подвисшее. Но хотелось бы очень сильно это убрать. Вот это вскрывается в начале, и только потом реально влетает колесница у нас. Вот прямо аркан колесницы, он четко говорит, стучит, гремит, на пороге стоит. Это может быть поездка. Это может быть что-то прямо с транспортными средствами, машина. Ну, в целом это цель. Потому что победитель, он что хочет? Он достигнуть цели своей хочет. И он всегда приходит к жрице. Как удивительно выпали арканы. Победитель. Вот почему сюда выпала жрица? Почему? Потому что победитель не может победить, не узнав вначале тайну, куда ему нужно идти. Потому что его и туда тянет, и сюда тянет, как бы выбора нет. А чтобы победить, ну нельзя, да, вот должен быть навигатор, цель какая-то. Поэтому все вот раньше победители, они вначале к жрицам ходили. Скажи мне, как у меня здесь выйдет, куда мне повернуть, какое там войско с собой взять, или сколько денег мне с собой надо, да, для моей цели. То есть они всегда ходили к жрице. Может быть, вы к специалисту какому-то сходите. Жрицы – это психологи. Жрица – это верующие люди, еще и, может быть, в церкви, да, что-то там в молитвах откроется, сейчас посты идут разные, да. Ну, в любом случае у вас какой-то ответ будет здесь. Вначале вскроется тайна, и вы просто-напросто произойдет очень сильный прорыв. Прорыв куда? К вашей цели, которую вы очень хотите. Прям вот эти вот карты, я очень этого хочу. Может, правда, через поездку кто-то приехать может к вам, какая-то движуха начнется. Но дело в том, что в этой движухе нужно уметь управлять своими желаниями. Вот здесь один сфинкс белый, другой черный. Да, то есть все время что-то искушает. Повернуть куда-то в другую сторону. А здесь надо и этого сфинкса держать, да, удерживать. То есть, чтобы прийти ровно туда, куда надо. Потому что может утащить куда-то, да, если не уметь управлять на скорости. Всегда у колесничего скоростью, ну вот увеличивается скорость. Так что вот тут какое-то короткое время, скорее всего, даже в одиночестве, где вы будете думать, раздумывать, если даже люди вокруг есть, если даже все время там на работе вас дергают, думать, скорее всего, вы будете в одиночестве. Если будете обсуждать с кем-то, но только с очень доверенными людьми, те люди, которым вы можете доверять через свой опыт. Или же вот добившимся, ну, каких-то очень много знаний у этих людей. Если финансовые по жрице, да, то, ну, бухгалтера, наверное, какие-нибудь, финансисты, да. Если психологически, здесь вот по жрице оно и то, и другое может показать. То есть у вас прорыв может быть сразу и в отношении в партнерских с людьми, потому что психология сюда проходит, знание психологии.
и отношения с финансами. Но здесь будет быстрое какое-то вот после небольшого какого-то периода, по жрице я не знаю, но мы смотрим на пороги, я не могу сказать 2 месяца, ну никак, да, хотя это двойка. 2 недели максимум. Вот давайте скажем 2 недели максимум. У кого-то вообще 2 дня. На пороге же стучит и гремит вообще вот этот вот колесничий. И на нем 7, это 7-й аркан. Может, через неделю, да, вот здесь вот, через 2 дня, допустим, осознав что-то, поняв что-то, или проконсультировавшись с кем-то, послушав кого-то, да, вот книга у нее есть. Здесь произойдет прорыв в течение 7 дней, да, то есть на 7-й день вы прям ускорение всего, ускорение всех процессов, и только успевай управлять своими желаниями, называется. Но у кого-то вот в обыденной сфере это правда с машинами, со средствами связи, коммуникаций тоже. Дороги какие-то, может быть, примется решение по дороге тоже, да. Но в целом это вот заполучить прям желаемое. И вот оно упало, смотрите, императрица трансформируется в прорыв. Ну, давайте сюда что упадет? Под башню, под дьявола. Что сюда упадет? Что после колесничего будет? Влюбленные карта выпала. Выбор. Какой-то будет еще выбор по сердцу. Вам судьба предоставит выбор по сердцу. Это самый сложный выбор. Это или нам и одно, и другое нравится. Вот смотрите, если любовные отношения, нам и один, и другой человек нравится. Да? Или, допустим, если это даже не... Ну, обычно это треугольники любовные, да? Но карта влюбленные, старший аркан, это мне по сердцу сразу несколько вещей. То есть мне нравится этот дом и вот этот дом, и я никак не могу выбрать. Хоть бери сразу 2, да, но потом зачем, да, я могу опять вот, да, вот тут понимание того, что от выбора зависит, попаду ли я в зависимости снова в стресс. То есть я не могу купить сразу 2 машины, я не могу купить сразу 2 дома, я не могу иметь сразу 2 мужа, да. Или, например, это не всегда треугольник в любовных отношениях. Иногда это моя любовь вот это предполагает. Я вот так вот вижу, что такое любовь. То есть это для моего сердца красиво. А мой партнер видит любовь совсем по-другому. По его сердцу совсем другие отношения считаются классной любовью. Да? И я хочу быть с ним, но не могу. Я его люблю, но не могу, потому что ну, вообще цели не совпадают. Да? Вот цели не совпадают. У него в одну сторону, а у меня в другую. Такое тоже может быть. И вот, то есть, прорыв очень яркий, мощный, но может так вот такую дилемму. Я или себя выбираю тогда, или партнера, да. И здесь нужно понимать, что вы будете понимать, да, вот, что здесь что-то классный выбор какой-то идет, он всегда, вот после этого выбора всегда становится лучше. Человек здесь... он все равно в лучшее всегда старается выбрать. Да? Вот выбора много, это вот как в магазин пришел и столько всего красивого, но нужно так умеренно выбрать, умеренно, себя умерить. Я не могу сразу все иметь, а вы это уже умеете делать. Я могу быть умеренным, я могу умерять, так я еще и могу для других быть ангелом-хранителем, справедливым. У вас талант в этом очень сильный. Люди даже не понимают, как вы их вдохновляете на верный выбор. Здесь вот девушка, она же не с кнутом льва этого заставляет, а попробуй его заставь силой, да, он тебя сожрет. Она его вот как-то вдохновляет эмоциями, наполняет чем-то, чтобы он сделал то, что ей надо. Может быть, это у вас здесь мужчина какой-то придет, да, приедет. Выбор в любви будет, но чаще всего это вот достигнуть прям по сердцу что-то. Мне это нравится. Но одновременный выбор тоже будет. Дальше смотрим. Умеренный выбор. А здесь вот карты говорят, вы сможете сделать умеренный выбор, и он расширит возможности ваши. То есть вы сможете делать или иметь больше чего-то. Может быть, поездки какие-то. Да? Мир – это иногда поездки. Но вы умеренно можете управлять этим.
Вы с этим научились управлять еще в прошлом, вот по отшельнику. Я могу умерить, и, допустим, мы с любимым человеком, он хочет сюда ехать, а я хочу сюда ехать. Одновременно мы не можем, да, сразу и там оказаться. Вот как-то вы здесь можете договориться. Это дипломатия еще, дипломатичные беседы, умеренные, спокойные. Да, вот каким-то магическим способом, смотрите, вот маг, и вот маг, я могу договориться до справедливости, взвешиваю непредвзято. Ни свои хотелки, ни хотелки своего партнера, допустим, по работе, в финансах или в любви. И это расширяет возможности. То есть мы делаем что-то умеренно. То есть и ни тому, и ни другому сильно много, да, или я только без него вообще куда-то иду. Тут смотрите, да, как уж будет. Но это расширяет возможности, можно примириться, договориться. И начинается справедливое колесо фортуны. То есть наступает ощущение, ну, наконец-то. Да, правда, дел здесь много. Может, у кого-то как раз вот здесь вот вы договорились, как и что и куда. И вот она, эта поездка справедливая для нас двоих началась. Движение какое-то справедливое по судьбе для нас двоих началось. Или же с каким-то партнером. Опять здесь зависит, чего вы хотите. Вы что-то хотите. Если же здесь, смотрите, тогда может, вот если про любовь говорить, если вы хотите, правда, любви, то у вас, да, здесь может партнер по любви быть, влюбленные. Тогда он судьбоносный. И здесь брак. И человек может на остаток жизни прийти на весь. Брачные отношения до конца жизни, судьбоносный партнер. Но вот здесь обязательно умеренность какая-то должна быть. Опять же, если у кого-то партнер по крупным финансам здесь может быть, это банки, например, да, кто-то, может, хочет кредит взять. Тогда здесь вот это вот сильное желание, но нужно тогда умеренно брать, да, не там с перебором каким-то, а ровно столько, сколько я могу. Тогда здесь длительное, судьбоносное партнерство идет. Важное. Которое расширять будет ваши возможности. То есть я без этого партнера не могу себе что-то купить. Ну, если это вот и по финансам, да, ну я как банк просто пример привела, но это же не значит, что вы вообще, кстати, вот эта карта, она вообще говорит, что лучше кредиты не брать. Если брать, то только по справедливости, миллион раз все взвесив, причем на длительное расстояние все продумав. Ну вот если вот эту вот колонку читать. Но именно это расширяет возможности. Может, это партнер по работе, да, вот у вас есть какая-то цель, я не знаю, купить что-то, заработать себе на старость, да без разницы, да, детям квартиру купить. И вам здесь дается, да, партнер какой-то, который расширит возможности, но крутиться, вертеться по справедливости, по договорам здесь придется много. Потому что колесо фортуны – это крутиться, вертеться. Но это влияет на судьбу. Тут еще так под картой справедливости, сколько, как говорится, потопал, столько и полопал. Причем, чем вы более справедливы к себе, вот здесь не предвзятое прямо к себе и к партнеру, без разницы, что это за партнер, может, это работодатель, тем сильнее развиваются ваши таланты, расширяются возможности, и судьба более счастливой кажется. Хотя крутиться и вертеться по справедливости, да, вот по документам, которые вы подписали, здесь придется. Ну и все. А вот дальше выпадает карта. Тогда здесь рождается привычка. Иерофант. Вы научитесь все раскладывать так по полочкам, что даже замечать не будете, что вы крутитесь и вертитесь где-то. У кого-то это родится семья традиционная, сильная, мощная. Прямо, ну все, традиция там.
с традиционными отношениями. У кого-то на работе будет, ну, такой порядок родиться. Вначале, да, ты по справедливости крутишься, вертишься, чтобы расширить возможности, а потом это настолько упорядочено, что вы даже начинаете обучать других людей, как нужно это все сделать. Или у вас за советом все время приходят, говорят: подскажите, пожалуйста, вот вы специалист, да, что там надо сделать, чтобы у нас-то все нормально было, да, и вы вот в сфере своей деятельности говорите так-то, так-то, так-то. Это не обязательно даже ваши ученики, а там, допустим, даже работодатель пришел, говорит, там: Елена Николаевна, подскажите, да, ну, я так образно говорю, да, подскажите, пожалуйста, вот у нас такие бумаги пришли, или вот нужно к этому времени успеть, и уже у вас спрашивают, потому что вы с закрытыми глазами все это видите. Вот к вам на колени могут вставать люди, да, вот, которые уважать вас будут. Вот, например, работа — это уважаемый человек, к которому все время сильно-сильно притягиваются другие. В семье это уважаемый человек, к которому притягиваются сильно другие, очень сильно притягиваются другие. Но вначале, да, это вот получается, надо покрутиться, повертеться. Но здесь прорыв прямо идет. Вот в хотелку в какую-то вашу. Потому что влюбленный — это вот то, что я хочу, сердце мое этого хочет. Ну что, под вами выпала карта «Рождается новое счастье». Смотрите, рождается новое счастье просто. У кого-то это источник дохода рождается, у кого-то внуки, кстати, могут родиться. Смотрите, grandmother, уважаемая мать, да, ну если, ну или уважаемый отец, кто ж его знает. Да? У кого-то мужчина счастье принесет, по солнышку. Закрывается дверь в прошлое, по солнцу всегда. Солнышко — это ребенок, цель какая-то, да, вот ощущение, вот это вот новая цель, я ее достигаю, но вначале к ней нужно привыкнуть и сделать уже вот традиционной, вот традиция уже все, и это уже потом приносит счастье, оно светит просто, оно просто светит. И карта «Страшный суд» сюда выпадает, она говорит о том, что исполняется душевная мечта, происходит полное возрождение или возрождение вас в чем-то, допустим, в финансах, да, смотря какая у вас тут сильное желание, да, или возрождение или рождение какой-то семьи, возрождение меня в семье, да, вот как уважаемого человека, к которому дети притягиваются, муж меня уважает, я не знаю, кто-то, да, ну вот здесь вот просто карта семьи, вот это карта традиций, но в любом случае это возрождение какое-то. Ну, давайте посмотрим, что за мечта. Так, вот эту колоду возьму. Какая-то сильная мечта. Потому что вы ее прямо вот после осознания чего-то сразу берете. Это вот прямо на пороге. Я думаю, это в течение, ну, недели произойдет. Раз на пороге стоит, правильно? Что за мечта? Мечта, которую вы понимаете, что вы ее можете достигнуть. True, да, то есть настоящая мечта, не иллюзорная. То есть ее можно осуществить при определенных каких-то действиях, применив свои таланты и рутинные способности, какие-то рутинные прямо. Мечта по 9 кубков, она принесет вам радость. И вы этой радостью сможете поделиться со своими любимыми родными. Она больше наполняет радостью. И вот четко, знаете, она вот как-то как магию делает в вашей жизни. Может, у кого-то, правда, магическая мечта, но она как-то отвечает, что она реальная. То есть это что-то такое, что реально получить. И вообще карта говорит, что в вашей жизни настало время магии, когда можно получить, в принципе, то, что вы хотите. Потому что хорошая фортуна идет. Смотрите, вот она. Идет к тебе на пути. Хорошая фортуна. Это написано вот в этой карте. А под этой картой лежит хорошая фортуна.
перевернутая пятерка пентаклей. Ну, кто-то деньги получит, а кто-то получит того, чего вам не хватает. Это карта нищеты. Ну, когда вот мы чувствуем, что у нас чего-то не хватает. Пытаюсь вот мечту вашу открыть. Не могу понять, какая она. Она просто мне говорит, что она, во-первых, реальная, и вам этого не хватает. И опять карта говорит, почему тяжело вам было, потому что вы, правда, одна как-то к ней двигались. Может, с нехваткой финансов еще двигались. Тут просто карта говорит, переживали много. Много переживали, но ваши страхи напрасны. Unfounded fear. То есть нет фундамента для ваших страхов, их не было, потому что, ну вот, вы какой-то стресс там преодолели, перерождение императрицы. Так. Вот, давайте откроем жрицу. Она прямо вот она у вас стоит, да. Жрица. Какая-то тайна вскроется. Какая вскроется тайна? Туз пентаклей. Очень ценная для вас тайна. Или связанная с вашими ценностями. Или с очень ценными для вас людьми. Вообще здесь девушка тоже держит книгу. И в руках кролик. То есть это идея, которая родится. У вас прямо вот она стучит, гремит. И скорее всего в одиночестве у вас родится в каких-то размышлениях. Этот шанс, он расплодится. Опять тоже говорит, хорошая фортуна. Понять возможности поднять умирающую карьеру, ну, заработок, ну, как если пентакли брать. Или вот умирающие деньги, как-то их возродить. Может, кто-то потратился очень много. Кстати, вот эта карта тоже может говорить о том, что где-то вы могли очень потратиться сильно. Возможности подписать разные контракты. Какие-то хорошие, да. Или впоследствии совершить очень хорошие покупки, и причем они крупные. Какой-то шанс вот в голове придет. Что этот шанс вам дает? Ну, то есть вот здесь вот что-то такое прямо увидите, я не знаю. Реально увидите. Может быть, правда, кто-то реально увидит. Потому что, смотрите, у девушки закрытые глаза, и тут она снимает повязку и видит цветущий сад. То есть сад цветет. Я могу с этого сада, сад это общество, с какого-то коллектива, или прям реально сада, да, получить какой-то продукт, да, какой-то. То есть что-то созреет. Вот сейчас оно цветет, потом созреет. Что-то реально увидите. Какая-то иллюзия спадет с глаз. Может быть, кто-то не верит, что он найдет новый заработок. Или ценность какую-то потерял, вот что-то ценное. Ценность какую-то потерял, и как я ее могу там, допустим, найти. Или, я не знаю, тут вот машина у кого-то, что-то с машиной. Ну как? Я не могу это ничего сделать, да? А упадет, получается, иллюзия какая-то прямо с глаз упадет. Может, о ком-то. Или о чем-то, о себе, не знаю, да? И сделает твои чувства счастливыми. And that, ну вот что ты увидишь, сделает чувства твои счастливыми. Тебе нужно взять ответственность за это решение. Ты увидишь, мы тебе покажем ценность какую-то, она или в тебе ушли, я не знаю, вот что-то вы увидите, может, даже во что не верили. Найдете что-то. Но тебе нужно взять ответственность за это решение.
Что эта ответственность дает? На двойку пентаклей. Время. Какое-то время тебя вот будет мотать немного. И там нужно успеть, и здесь нужно успеть. Сюда время выделить, и сюда. А вот вы посмотрите, вот как здесь вот этот прорыв колесничий, который гремит, стучит, на пороге стоит. Как только вы возьмете ответственность вот от счастья наполняющего, вот как я могу что-то сделать, вот как я могу что-то ценное, да, вот преобразовать. И вот начнется вот это время, да, когда нужно гибкость в голове все время держать и это дело, и другое дело, и это дело, и другое дело, чтобы получить цель свою. Что это вам даст? Это карта еще гармонии, которую вы научились в прошлом сохранять. То есть, что бы здесь ни происходило, какие-то поездки, может быть, в какой-то новой сфере еще что-то. Иногда прибавляется какая-то сфера еще дополнительная. Ну, вот она, working, она прям так и читается карта, working too hard or multiply job. То есть, или очень много работы навалится, каких-то дел навалится в двух сферах, или это разнообразная какая-то, в разных сферах какая-то работа, но ты сохранишь баланс. И фан, счастье, что я успеваю. И там и сям, и там и сям. Придет удовольствие в твою жизнь. Джанглинг, то есть джанглинг, подбрасывать, жонглировать двумя какими-то сферами. И это сбалансирует твой бюджет. Бюджет. Балансинг. Я же говорю, это гармония и баланс. Там, где можно сбалансировать свой бюджет. Хорошо. Ага, это мы, получается, больше нам раскрыло все-таки вот эту, да, карту колесничего, прямо, о котором я говорила. Давайте вот теперь положим, вот что вот это такое. Что за влюбленное, да? Откуда вот эта вот наполненность, выбор какой-то? Это выбор, это всегда выбор. Что же вы здесь будете выбирать? Что падает на влюбленных? A happy marriage. Брак, ну это десятка кубков выпало, да, девочки, кто-то род знает, вы знаете, что она может значить брак, счастливую семью, свадьбы иногда значит, но не всегда, она значит еще и коллектив счастливый, семья просто счастливая, увидеть свое семейство, всем нравится, вот этому коллективу, пусть это семья, или же там, где я работаю, или место жительства, где я живу, вот, это всем нравится, все радостные, все наполненные, да. Это как бы эмоциональное наполнение с какими-то людьми, в каком-то коллективе. Вот вы будете что-то такое выбирать. Также эта карта говорит любовь со своими детьми. Ну, потому что это же карта семьи еще. И она как-то именно эмоции показывает. Когда мы вместе, вот тут, скорее всего, вместе, да, будем выбирать, ну, это и мужчина для кого-то может значить, мы вместе будем выбирать, причем, чтобы это всему коллективу нравилось, и его детям, и там, или моим детям, да, там, и родителям каким-то, там, его, моим. В общем, это всему коллективу как-то нравится. Просто, ну, если читать на любовь, да, вот очень сильно на любовь похоже. А если это не любовь, ну, это работа, где весь коллектив счастлив, удовлетворяет, вот наполнен коллектив, да, какой-то выбор дипломатичный он наполняет. Что здесь расширяется? Ну, карта примирения и мира. Тут как-то сказали, просто оковы спадут. Что-то сдерживать вас. Вас больше что-то держать не будет. Что вас не будет держать? Давайте так спросим. Что вас больше не будет держать?
какой-то тяжелый период ответственности закончится. Может быть, вы какую-то что-то закончите, работу закончите, да, и скажете, поехала-ка я отдохну. Да, вот иногда колесо фортуны тоже это может значить. А кто-то выплатит кредит, может быть. Да, вот посмотрите, вот сбалансируют какой-то бюджет. Можно договориться с коллективом, да, вот если как брать отпуск, то договорилась с коллективом, и работодатель устраивает и меня, и моих детей, допустим, я к ним еду, да, и все такие счастливые, бах, и вот просто у меня период закончился. Но мне вот почему-то больше это подходит, как будто сложный какой-то период заканчивается, расширились возможности, что-то перестает держать вас. Упадет какая-то проблема, от которой вы сильно стрессовали, вот так вот. Но она, говорят, уже отпала. Не поняла юмора. Ничего не понимаю. Это что такое? Просто показывает, что вы все еще из-за чего-то расстраиваетесь. А почему показывают отпала? Уже как бы ее нету. Ну, говорят, мало об этом знаешь. Поверхностное знание только об этом. Тут вот что-то... Резкие перемены какие-то будут. В общем, вот эта карта показывает. Будут резкие перемены. Что? То есть, получается, здесь стучит, гремит вот эта колесница. С каким-то этим летит, да? А потом опять резкие перемены, которые расширят что-то, какие-то возможности расширят. Говорят, побороться надо будет. Резкие перемены, что-то побороться. Ну, зато во что верите. Что это вам дает борьба? Давайте так скажем. Королева Пентаклей. Спокойствие, комфорт дома, уют. Иногда это подушка безопасности, значит, потому что у королевы Пентаклей это все равно какие-то денежки есть, или она всегда знает, как заработать. Ну вот она сидит себе на троне, она спокойная. У нее дома туесочки все эти, у нее на все случаи жизни какие-то запасы есть. Еще вон и кролики тут есть. Но кролики это символ плодовитости вообще. То есть она такая плодовитая, плодородная почва такая у нее. Что это вам дает? Ну вот, какую-то плодовитость. Ощущение, что все нормально будет. Хорошо. Что за колесо фортуны? Ну, здесь просто говорят, за счет этого крутиться, вертеться, да, здесь расширения будут идти. Оно дает очень большие возможности. Это время радостного движения, как-то вот так вот звучит. Без разницы, что ты хочешь. Но ты сможешь, двигаясь, крутясь, как, ну, вот как белка, да, в колесе, тут, поворачивая какие-то дверки, ты можешь быть потом гордиться собой. Что здесь нужно, как здесь поворачивать вот эти вот, чем здесь поворачивать. Ну, вообще вот эта вот карта, это Сатурн, ответственность очень большая в 4 сферах жизни. Сразу говорю, что ответственность в 4 сферах жизни, за которые ты гордишься.
Чем ты здесь можешь их поворачивать? Звездой своей, своими талантами, своими необычными возможностями какими-то, своей верой в будущее. Потому что без веры тут, видимо, и не повернешь. Раз ты не веришь, да, такая, а что мне вообще идти куда-то в какую-то сферу жизни, я же не верю. Смысл туда идти. Это вера еще. Что у меня будущее светлое и хорошее, что мои мечты придут в реальность, что мои dreams come true. Позитивные мысли принесут позитивные перемены. Применение своих талантов в позитивном ключе принесет вам позитивные перемены. Ну да, это время challenging time, то есть постоянно вот куда-то чего-то туда-сюда вертеться, туда-сюда вертеться. Но зато этот тоннель позитивных перемен, он вот к исполнению какой-то мечты вас может привести. Какой мечты? Какой мечты? Вы какие-то семена уже посадили, здесь карты говорят. Уже семена посажены. Осталось вот крутиться, вертеться, ухаживать. В общем, за этим огородом. Девочки, у кого-то, ну, реально в огороде просто все вырастет. Если у вас там вы не работаете, там на пенсии, да, у вас в огороде просто растет. Сильно много огородов тут показали. Ой, ну у кого-то дети вырастут и достигнут, да, вот семена какие-то вы уже посадили, осталось за ними ухаживать, поливать. Вот этот огородный труд, только метафорические какие-то семена. Кто-то новое дело открыл, кто-то себя новую открыл, да, что-то вот осталось ухаживать за ними и собрать потом плоды. Они прямо тут говорят, ты семена классные посадила, но осталось ухаживать только за ними. И не переживать, потому что будешь переживать, перельешь их, например, или засушишь. В общем, это вот как у меня бывает. Я переливаю всегда, перекармливаю из-за переживаний. Ох, все останутся голодные, все мало получат. Вот так же, когда я много разговариваю. Вдруг кто-то не поймет. Это вот у меня такое переживание вечно. И я начинаю слишком много объяснять. Вот мелочи. Иногда это плохо, вот перегибы какие-то такие. В общем, здесь не перегнуть палку, а семена очень хорошие. Посажены, осталось вот уже прямо в привычечку, в такую их вести закрытыми глазами, там что-то делать. Вот такие вот перемены у вас, но тут уже куда-то далеко нам показали. А на пороге стоит вскрытие тайны. Огромный какой-то яркий прорыв, выбор сердцем. Вам это будет нравиться, какое-то новое счастье. Вот прям нравится будет. Новое какое-то счастье, которое расширит возможности ваши. Вот давайте так и остановимся. Что вам хотят сказать карты, что вам нужно знать вот об этом вот каком-то в начале вскрытии тайны в себе или в других, а потом в прорыве. Что вам нужно знать? Протект то, что ты создала. Защити то, что ты создала. Создала на основе своей мудрости. Твоя мудрость уже не раз защищалась тебя. Ну вот, то, что ты создала, защити. Будь готова не сдаваться, потому что будут какие-то неожиданности. И проси твоего ангела помощи. Потому что идут к тебе в жизнь активизм, ну, активные перемены, где ты должна быть активной. Не дай бог, конечно, тут иногда бывает, вот animal rights, какие-то люди могут не очень хорошие быть, давайте спросим, мне что-то не нравится. Вот эта карта хорошая, то есть здесь ангел-хранитель будет помогать, если вы будете не забывать о духовности, в общем, да, защищая свои права. Что здесь может быть? Здесь перемены к лучшему. Может быть, поездка, средства передвижения, средства связи какие-то. Это все равно карта перемен к лучшему. Ну, вот какой-то тут вот воинственный человек. Это может быть бывший.
Король мечей, это он перевернутый выпал, это начальство какое-нибудь не очень, да, мужчина может какой-нибудь что-то там зубоскалит, начальник, да, вредный, палки в колеса кто-то может ставить. А я говорю, вот оно, вот тут аккуратнее, да, тут и люди тоже могут. Ты не туда идешь, сбивать с вашей цели. А вот выбор. Вот он выбор. Здесь нужно постоянно делать выбор. Вам кто-то будет одновременно помогать, и кто-то будет палки в колеса ставить. Но здесь вот надо выбор делать, чтобы не попасть в иллюзию. Ну, кто-то, да, кто-то здесь мечевой, это обычно разговоры, говорильня всякая, какая-то неправдоподобная информация, вранье, поверхностная. Ложь, кстати. Ложь о вас может быть, потому что я говорю, влюбленный, это невозможно сделать выбор, не любя себя. Если ты не умеешь себя любить в финансах или же в отношениях, здесь ложь какая-нибудь. Кому ты нужна? Да таких специалистов не надо, да. Ты никогда мужика не найдешь, там или еще что-нибудь. Слушайте, проштудируйте нарциссов опять, что партнеров, с которыми вы куда-то финансово идете, или же любовные отношения. Да, здесь должна быть человеческая справедливость соблюдена. И это ваша ответственность, вы это умеете делать. Возможно, люди, которые не видят, не умеют еще управлять вот какой-то человеческой справедливостью, которые могут осуждать в чем-то. Ну, это опять, да, вот как-то навяливать нелюбовь, оценку какую-то не ту. Ну, тут просто говорят, поддерживая справедливость, причем на поверхностном каком-то уровне, по отношению к себе, по отношению к другим, ты все равно получишь желаемое, соберешь хороший урожай, с кем бы ты ни воздействовала. Тут все время просто надо думать о справедливости и еще не нарушать законы человеческие. Это очень опасно в этот период нарушать, не выплачивать кредиты, нарушать договорные обязательства, осуждать даже просто кого-то. Да, в общем, мудрость. Тут реальная мудрость нужна. И не переживать не надо, а просто планомерно работать над этим, да, над продвижением к своей цели. И вот то, что уже народилось, оно уже есть за вашей спиной. Вы увидите просто материю. То, во что верите, вы увидите. Здесь карты говорят. Вот ровно то, во что верите, вот ровно такой магический результат по Луне и получите. Вот прямо, что Луна говорит, по вере твоей, да будет дано тебе. Это карта веры, это карта ведьмы, которая получит ровно то, во что она верит. Вот такая вот здесь история. Если вы во что-то не верите, ну, значит, сделайте какие-то действия. Действия какие-то надо сделать, чтобы утвердиться в вере. Ну, например, не знаю, как отремонтировать машину. Давай обзванивать всех друзей, подруг, там, кто-то, может, муж умеет, еще что-то, там, денег не хватает, где подзаработать можно. Там ответ, здесь ответ получила. Хоп, уже появилась возможность. Я, к примеру, говорю, да, и уже вера появилась. Что-то надо сделать здесь, говорю. Потому что жезловая королева, она получает результат от осознанных действий. И вера, вот у вас уже родилось что-то за спиной. Уже что-то посажено, да. Остается верить и идти дальше. Все. Вот такая вот история. Вот это вот гремит, стучит, на пороге стоит. Я вас благодарю, что вы были сегодня со мной. Ставьте лайки, пишите комментарии. Вам не сложно, мне будет очень приятно получать от вас любую энергосвязь, любой энергообмен, хоть душевный. Это большая энергия, которая тоже продвигает, да, вот дает рост каналу. Хоть материальное в виде донатов или же спонсорства этого канала. Я с вами не прощаюсь. Надеюсь вас увидеть у себя в гостях на следующих раскладах. До новых встреч!